Всем привет! С вами снова наш канал Семейный Handmade. И сегодня у меня для вас сюрприз. Целых 3 мастер-класса в одном видео. Скорее смотрим! Божьи коробки из CD-дисков. Для работы нам понадобятся ненужные CD-диски и акриловые краски. В работе нет ничего сложного. Раскрашиваем диски сначала красной краской, оставив небольшой полукруг для головы. Лучше и быстрее раскрашивать спонжем. Если спонжа нет, то его можно заменить на обычную губку для мытья посуды. Дальше раскрашиваем голову Божьей коровки в черный цвет. Здесь я уже раскрашиваю кисточкой, чтобы поверхность получилась гладкой, а не бугристой. Лучше всего наносить первый слой неразбавленной водой краской, иначе акрил начнет растекаться. Ну или можно заранее пройтись по дискам мелкой наждачкой. Рисуем мордочку и пятнышки на спинке. Кстати, пятнышки удобнее всего рисовать круглыми спонжами, так быстрее и ровнее. Дорисовываем усики и расставляем блики. У меня получилось 2 варианта букашек, но можно придумать еще больше. Божьи коровки готовы, и ими можно украсить дачный участок, двор, подъезд и вообще все, что пожелаете. Божьи коровки из Kinder Joy. Из одной половинки получается одна Божья коровка, то есть из одного яйца можно сделать 2 букашек. Отрезаем нижний бортик и раскрашиваем спинку в красный цвет, а голову в черный. Разделяем спинку на 2 крылышка, рисуем пятнышки и мордочку. В общем-то, Божья коровка уже готова, но мне захотелось сделать ее более натуральной, то есть добавить лапки и усики. Их мы будем делать из черных пластиковых вилок, ну или можно сделать из белых и покрасить в черный цвет. Для одной Божьей коровки понадобится 2 вилки. Отрезаем все зубцы, зажигаем свечу и дальше работаем при открытом окне и с помощью плоскогубцев. Нагреваем зубец над огнем и закручиваем, придавая форму лапки. Отрезаем лишнюю часть. Нагреваем один конец лапки и приклеиваем ее к Божьей коровке. Проделаем все то же самое еще с 5 лапками. Из 2 оставшихся зубцов делаем усики. Божья коровка готова! С
помощью термопистолета ее можно приклеить на проволоку и использовать как топпер для комнатных цветов. Божьи коровки из пластиковых ложек. Нам понадобится 3 ложки белого цвета, из которых 2 нужно раскрасить в красный цвет и 1 в черный. Либо, если найдете, можно сразу взять 2 красные пластиковые ложки и 1 черную. Аккуратно, чтобы ложки не треснули, отрезаем ручки. Кстати, это можно сделать проще и быстрее, предварительно слегка нагрев место отреза над огнем. Оплавляем над свечой края и срезаем неровности. Нагреваем одну красную половинку над огнем и приклеим ее ко второй. У нас получились крылышки Божьей коровки. Для головы я использовала пенопластовую вишенку, разрезанную на 2 части. Ее можно заменить на пенопластовый шарик, пуговицу или еще что-то подходящее на эту роль. Из 2 кусочков проволоки скручиваем усики. При помощи термопистолета приклеиваем крылышки и голову к туловищу. Раскрашиваем голову и усики в черный цвет. После высыхания выделяем бежевой краской мордочку. Рисуем носик, глазки, ротик, пятнышки на спинке и добавляем блики. Осталось приклеить букашек на проволоку, и еще один вид топперов для комнатных цветов готов. Ставьте лайки, если видео вам понравилось, подписывайтесь на наш канал и не забывайте нажимать на колокольчик. С вами была я, Евгения Ващенко, и наш канал Семейный Handmade. Всем отличного настроения и до скорой встречи. Пока-пока!